Здравствуйте, уважаемые подписчики, уважаемые зрители. С вами Валерий Табаков, юрист. Сегодня я разберу подробно резонансный процесс в Украине, дело об убийстве Фарион и конкретную его часть, а именно гражданский иск, поданный дочери Ирины Фарион, Софии Особой, на сумму 15 миллионов гривен морального вреда. Этот иск вызывает множество вопросов, и я, как юрист, считаю своим долгом проанализировать его с правовой точки зрения. Особое внимание я уделю странной формулировке, согласно которой средства, которые планирует София получить в результате этого иска, должны быть направлены не самой Софии или ее детям, не украинскому народу, который потерял знаковую фигуру, а военному подразделению, где служил и погиб муж Софии Василий Особа. На мой взгляд, такая постановка вопроса выглядит как профанация правового процесса. И одновременно с этим как попытка давления на суд. Кроме того, дело сопровождается попыткой представить подозреваемого Вячеслава Зинченко как врага народа. Несмотря на его готовность защищать Украину в рядах ВСУ, требование высшей меры наказания кажется препятствием вот этой вот готовности Вячеслава, а доказательства его вины выглядят недостаточными и вызывают подозрение в фальсификации. Ну и в конце концов я подниму вопрос такого плана. Что важнее для Украины в условиях войны? 15 миллионов гривен для подразделения ВСУ или живой военнослужащий в лице Зинченко, который готов защищать страну? Давайте разбираться во всем по порядку с юридической аналитикой и фактами. Для начала напомню обстоятельства дела. 19 июля 2024 года во Львове была убита Ирина Фарион, известная украинская языковед, общественная деятельница, бывший народный депутат и символ борьбы за украинский язык и украинскую национальную идентичность. Убийство произошло рядом с подъездом ее дома. Фарион получила огнестрельное ранение в голову и скончалась в больнице. Подозреваемым стал 18-летний Вячеслав Зинченко из Днепра, задержанный 25 июля 2024 года. По данным нацполиции Украины, Зинченко не признает вину и заявляет в суде, что Фарион, по его мнению, разделяла украинцев своими радикальными взглядами на язык и идентичность. Дело квалифицировано по статье 115 Уголовного кодекса Украины «Умышленное убийство с отягчающими обстоятельствами», и подозреваемому, теперь уже обвиняемому, грозит пожизненное лишение свободы. Судебный процесс начался в январе 2025 года в Шевченковском районном суде Львова. На заседаниях 13 января, а также и 3 сентября 2025 года была озвучена позиция Софии Особы, дочери Ирины Фарион, которая выступает потерпевшей и гражданским истцом. София подала иск о возмещении морального вреда на сумму 15 миллионов гривен, это примерно 360 тысяч долларов,
по курсу. Адвокат Софии Наталья Романек обосновала эту сумму жестокостью убийства, выстрел в упор, множественные травмы, а также глубокими страданиями, которые пережила София, потеряв мать. Но ключевой момент, который вызывает вопросы, это условие иска. Если суд присудит компенсацию. София намерена направить эти деньги не на личные нужды, не на поддержку своих детей, а в военное подразделение Вооруженных сил Украины, где служил и погиб ее муж Василий Особа. Василий Особа, как известно, погиб на фронте в октябре 2024 года на Сиверском направлении. По словам лидера ВО «Свобода» Олега Тягнебока, он был героем, отдавшим жизнь в борьбе с российскими оккупантами. У Софии и Василия остались двое детей, и эта утрата стала еще одной трагедией для семьи. Таким образом, иск связывает две личные трагедии – убийство матери и гибель мужа с общественным контекстом войны. Однако, друзья, как юрист я вижу в этом не только патриотический жест, но и серьезные юридические, а также этические проблемы. Более того, дело обрастает дополнительными аспектами, попыткой демонизации Зинченко, сомнениями в доказательствах его вины и моральным выбором между финансовой компенсацией и потенциальным вкладом Зинченко как военнослужащего. Чтобы понять, почему формулировка иска и общий ход дела вызывают вопросы, разберем правовую основу. Согласно статье 62 Уголовно-процессуального кодекса Украины, потерпевший в уголовном деле имеет право подать гражданский иск о возмещении морального или материального вреда в рамках уголовного процесса. Это делается для экономии времени и ресурсов, чтобы не инициировать отдельное гражданское производство. Моральный вред регулируется статьей 23 Гражданского кодекса Украины и законом о компенсации морального вреда. Он включает страдания, вызванные потерей близкого человека, психологический стресс, ухудшение здоровья или репутации. Размер компенсации определяется судом на основе доказательств, медицинских справок, психологических экспертиз, свидетельских показаний. В делах об убийстве общественных деятелей суммы могут быть значительными, особенно если подчеркивается общественная значимость жертвы. В данном случае София Особа, как дочь погибшей, имеет полное право требовать компенсацию за моральный вред. Убийство матери – это тяжелая утрата, которая, вероятно, сопровождалась эмоциональным шоком, публичным вниманием и, возможно, психологическими проблемами. Ее дети, внуки Фарион, также пострадали косвенно, что могло бы усилить иск. Более того, Ирина Фарион была не просто частным лицом, а национальным символом, чья смерть потрясла украинское общество, особенно в условиях войны. Суды в подобных делах, например, убийство журналиста Георгия Гангадзе в 2000 году, присуждали компенсации в миллионы гривен, учитывая как личный, так и общественный ущерб. Однако иск Софии Особы выходит за рамки стандартной практики. Она требует, чтобы 15 миллионов гривен, если они будут присуждены, были направлены в подразделение ВСУ, где служил ее погибший муж,
Это не запрещено законом, истец вправе распоряжаться компенсацией по своему усмотрению, но вызывает вопросы о правовой логике. Моральный вред по определению личный, и его возмещение должно быть направлено на восстановление пострадавшего лица, а не на сторонние цели, даже если они патриотические. Это и есть первый сигнал о том, что иск может быть инструментом не только правосудия, но и чего-то большего. Теперь к сути моей критики о профанации правового процесса в связи с гражданским иском Софии. Формулировка о том, что моральный вред от убийства Ирины Фарион якобы нанесен не только и не столько Софии и ее детям, не только и не столько украинскому народу, а военному подразделению, где служил Василий Особа, на мой взгляд, является профанацией правового процесса. Профанация – это когда юридический механизм используется формально, без реального содержания, фиктивно, для достижения целей, не связанных с восстановлением справедливости. Давайте разбираться, почему это так. Во-первых, фокус смещается с личного вреда на абстрактное формирование. Моральный вред по закону – это страдание конкретного человека и конкретной семьи. Убийство Ирины Фарион напрямую затронуло Софию как дочь. Она потеряла мать, пережила травму, публичное осуждение и, вероятно, психологический стресс. Ее дети лишились бабушки, что также усиливает личный ущерб. Кроме того, Фарион была фигурой национального масштаба, и ее убийство можно интерпретировать как удар по украинскому обществу, боровшемуся за свою идентичность в условиях войны. Логично было бы обосновать иск именно этими аспектами – личной утратой и общественным резонансом. Однако указание на военное формирование как основного пострадавшего выглядит юридически абсурдным. Еще с учетом того, что над судьями, над коллегией висит плакат «Слава ВСУ». Военное подразделение – это организационная структура, а не субъект, способный испытывать моральный вред, в смысле Гражданского кодекса. Подразделение ВСУ, где служил Василий Особа, не имеет прямой связи с убийством Фарион. Это разные события с разными виновниками. Российские оккупанты в случае гибели Василия и Фарион в случае ее убийства – это разные люди, разные события. Утверждение о том, что моральный вред нанесен армии, а не семье или обществу в целом, размывает суть иска. Это как если бы в деле об убийстве родственника истец требовал компенсацию для своей компании или общественной организации. Такое смещение фокуса подрывает правовую логику и превращает иск в формальность, где личная трагедия используется как предлог для сбора средств на сторонние цели. Следующий аспект – патриотизм как ширма для юридической манипуляции. Украина находится в состоянии войны, и поддержка вооруженных сил – это
не просто долг, а национальная идея. Направление 15 миллионов гривен в подразделение ВСУ, где служил Василий Особа, на первый взгляд кажется благородным жестом. Это может быть воспринято как мы превращаем личную боль в вклад в победу. Но в юридическом контексте это выглядит как манипуляция общественным мнением. Иск подан в уголовном процессе, где обвиняемый 18-летний Зинченко, возможно, с пророссийскими мотивами, хотя это не доказано, и вот в этом процессе указание на военное подразделение, где служил муж потерпевшей Софии Особы, усиливает нарратив о враге народа, которым пытаются назначить Вячеслава Зинченко, и этот враг народа должен заплатить армии, но не всей армии, а конкретному подразделению, связанному с политической партией ВО «Свобода». И это не случайно. Адвокат Наталья Романек публично акцентирует жестокость убийства, но тут же связывает иск с нуждами сил обороны. В условиях войны, когда общество высоко эмоционально заряжено, такой ход рискует превратить судебный процесс в медийный спектакль. СМИ активно освещают дело, подчеркивая 15 миллионов на ВСУ, что создает образ Софии как патриотки, жертвующей личным ради общего. Но с юридической точки зрения это профанация. Вместо того, чтобы сосредоточиться на доказательствах морального вреда, психологические экспертизы, свидетельства, медицинские документы, иск отвлекает внимание на патриотический жест. И это подрывает доверие к процессу, так как суд должен оценивать страдания Софии, а не ее намерение направить деньги в армию. И третий аспект – риск прецедента и подрыва правовой логики в процессе. Если суд примет такую формулировку иска, это создаст опасный прецедент. Получится, что моральный вред можно перенаправлять на любые структуры, не связанные с жертвой. Например, в будущем кто-то может потребовать компенсацию для школы, больницы или общественной организации, игнорируя личные страдания. Это размывает границы между гражданским иском и благотворительностью, что недопустимо в уголовном процессе. Суд должен защищать права потерпевшего, а не превращаться в инструмент финансирования сторонних инициатив, даже если они связаны с войной. Теперь о самом тревожном аспекте. Давлении на суд. Политический и эмоциональный контекст. Судебная система в Украине, особенно в резонансных делах, уязвима к внешнему влиянию, общественному, политическому, медийному. Формулировка иска Софии Особы, акцентирующая поддержку ВСУ, создает мощный эмоциональный и политический подтекст, который может повлиять на решение суда. Разберем, как это работает. Во-первых, давление через патриотизм на эмоции. Указание на военное подразделение как пострадавшую сторону напрямую апеллирует к патриотическим чувствам.
В условиях войны, когда каждый украинец поддерживает ВСУ, отказ в присуждении 15 миллионов гривен может быть воспринят как непатриотичный шаг. Судьи, общественность могут оказаться под давлением. Присудить компенсацию значит поддержать армию. Отказать – это значит предать героев вроде Василия Особы. Это классический прием манипуляции, когда юридический вопрос подменяется моральным выбором. Зинченко, возражая против иска, заявил, что София переживает за чужие деньги, отметив, что свои она тратит на отдых на море. Однако позиция Зинченко тонет в громком нарративе о деньгах для ВСУ. Суд, принявший иск к рассмотрению, уже находится в сложной ситуации, где любое решение будет иметь политический оттенок. Следующий аспект – политический контекст и националистический нарратив. Ирина Фарион – знаковая фигура для националистических кругов, особенно для ВО «Свобода». Ее убийство вызвало волну возмущения среди сторонников, и дело стало символом борьбы с внутренними врагами. София Особа, как дочь, и ее адвокат, вероятно, осознают, что акцент на военном подразделении националистическим дискурсом. Это может быть воспринято как сигнал. Мы боремся за Украину, и суд должен это поддержать. Если суд откажет в иске или снизит сумму, это может быть использовано для обвинений в предвзятости или пророссийской позиции суда. В условиях поляризованного общества, где Фарион была одновременно героем и объектом критики за радикальное высказывание о языке, такой иск становится инструментом политического давления. И, наконец, медийный эффект этого иска и общественное мнение. Дело Фарион широко освещается в СМИ и социальных сетях, включая платформу X, где активно обсуждают как убийство, так и сам иск. Формулировка о 15 миллионах для ВСУ уже попала в заголовки, усиливая общественный резонанс. Это создает дополнительное давление на суд, так как отказ в иске может быть интерпретирован как неуважение к армии. В то же время защита Зинченко, скорее всего, будет настаивать на том, что иск несоразмерен и не соответствует принципам возмещения морального вреда. Суд оказывается между двух огней – юридической логикой и общественным ожиданием. Теперь перейдем к новым вопросам, которые делают это дело еще более сложным. Помимо профанации и давления на суд, процесс сопровождается попыткой представить Вячеслава Зинченко как врага народа, что противоречит его собственным заявлениям и поднимает вопросы о справедливости. Судя по доступной информации, Зинченко, 18-летний парень из Днепра, который, несмотря на свои противоречивые заявления о личности Фарион, выражает желание лично участвовать в защите Украины, несмотря на протест родителей. Лично участвовать в защите Украины в составе ВСУ – это важный момент. Человек, которого обвиняют в тяжком преступлении, декларирует готовность служить стране в условиях войны. Однако медийный и общественный нарратив, поддерживаемый сторонниками Фарион и, возможно, иском Софии Особы, стремится представить Зинченко как
предателя и как внутреннего врага. Это усиливается акцентом на патриотизм в иске. Требование направить 15 миллионов гривен в ВСУ создает образ Зинченко как человека, который должен искупить вину перед армией. Такой подход не только несправедлив, но и опасен. Он подменяет презумпцию невиновности, статья 62 Конституции Украины, политическим ярлыком. Вместо объективного разбирательства Зинченко рискуют сделать символом врага, что противоречит принципам правосудия. Теперь о мере наказания. Требование высшей меры наказания может восприниматься в данном случае как препятствие защите Украины, лично Зинченко. Обвинение требует для Зинченко пожизненного лишения свободы, высшей меры наказания, предусмотренной за умышленное убийство с отягчающими обстоятельствами. Однако, если Зинченко искренне готов служить в ВСУ, такое наказание фактически лишает Украину потенциального военнослужащего. В условиях войны, когда страна нуждается в каждом бойце, это ставит перед обществом моральный вопрос. Что важнее? Наказать молодого человека, чья вина еще не доказана окончательно, и неизвестно, будет ли она доказана вообще, или дать ему шанс защищать страну в рядах ВСУ. Требование высшей меры выглядит не только как стремление к справедливости, но и как способ исключить Зинченко из активной борьбы за Украину, что может быть воспринято как политически мотивированное решение. Кроме всего прочего, есть и сомнения в справедливости доказательств, в законности, в допустимости, а также подозрения в фальсификации этих доказательств. Важный аспект, который нельзя игнорировать, и это доказательства вины Зинченко, которые вызывают вопросы. На данный момент публично доступная информация ограничивается заявлением полиции о задержании и показаниями Зинченко, которые носят скорее идеологический, чем фактический характер. Нет данных о прямых уликах, например, орудии убийства, видеозаписях, свидетелях, которые бы однозначно подтверждали его вину. В условиях резонансного дела, связанного с фигурой Фарион, существует риск, что доказательства могут быть сфальсифицированы или интерпретированы судебными экспертами предвзято. Это не обвинение, это профессиональная осторожность. Согласно статье 17 Уголовного процессуального кодекса Украины, сомнения в виновности обвиняемого должны толковаться в его пользу, в пользу обвиняемого. Если доказательства оказываются недостаточными и существует разумное сомнение в их справедливости, а Зинченко осудят, несмотря на это, под давлением общественности, это может стать серьезным ударом по правосудию. И моральный выбор: 15 миллионов гривен или военнослужащий. Иск особы
ставит перед обществом и судом фундаментальный вопрос. Что важнее для Украины в условиях войны? Спросите у военных. 15 миллионов гривен, которые могут пойти на дроны, экипировку или поддержку подразделения ВСУ, где служил Василий Особо, которые являются значительной суммой, но которые могут быть использованы не по назначению и разворованы. Однако Вячеслав Зинченко одновременно с этим, если его готовность служить в ВСУ искренне, это живой человек, потенциальный боец, который может внести вклад в защиту страны непосредственно на фронте. В условиях, когда Украина теряет тысячи военнослужащих, каждый доброволец имеет огромную ценность. Если Зинченко невиновен или его вина не доказана, его осуждение и исключение из возможности служить могут быть не только несправедливыми, но и вредными для национальных интересов. Этот выбор, деньги или человек, должен решаться не эмоциями, а объективным судом. Каковы вероятные последствия этого иска и дела в целом? Если суд удовлетворит иск в полном объеме, 15 миллионов гривен или меньшая сумма, что более вероятно, учитывая практику, могут быть направлены в подразделения ВСУ на дроны, экипировку или поддержку семей погибших, это усилит образ Софии Особы как патриотки, но не решит вопрос справедливости для нее как потерпевшей. Защита Зинченко, скорее всего, подаст апелляцию, указывая на несоразмерность суммы, нелогичность формулировки и слабость доказательств. Если иск будет отклонен или сумма снижена, это может вызвать общественный протест, особенно среди сторонников Фарион, что еще больше поляризует общество. Что касается Зинченко, его судьба зависит от качества доказательств. Если они окажутся недостаточными, а суд все равно вынесет обвинительный приговор, это станет примером несправедливости, подрывающей доверие к системе. Если же суд оправдает Зинченко или позволит ему реализовать желание служить в ВСУ, это может стать шагом к примирению в обществе, показав, что даже в сложных делах возможен баланс между наказанием и милосердием. Как юрист я предлагаю: первое. Переформулировать иск. София Особо имеет право требовать компенсацию за личный моральный вред, подкрепляя это доказательствами, психологическими экспертизами, свидетельствами, медицинскими документами. Направление средств в ВСУ – ее личное решение, но оно не должно быть частью искового заявления, так как это выходит за рамки правовой логики. Провести тщательную проверку доказательств. Прокуратура и суд обязаны обеспечить прозрачность. Если улики против Зинченко недостаточны, дело должно быть пересмотрено, чтобы избежать фальсификаций. Избежать демонизации обвиняемого. Зинченко не должен становиться врагом народа без убедительных доказательств. Его готовность служить в ВСУ заслуживает внимания, особенно в условиях войны. И сохранить независимость суда. Общественности, СМИ должны воздержаться от давления, чтобы суд мог принять решение на основе фактов, а не эмоций или политики. Гражданский иск Софии Особы на 15 миллионов гривен в деле об убийстве Ирины Фарион – это не просто юридический документ, а сложный феномен, где личная трагедия переплетается с национальными интересами. Формулировка, акцентирующая моральный вред
для военного подразделения, а не для семьи или украинского народа, выглядит как профанация правового процесса. Она подменяет суть компенсации, превращая иск в инструмент сбора средств под видом правосудия. Более того, акцент на патриотизме и ВСУ создает риск давления на суд, усиливая эмоциональный и политический подтекст. Дело осложняется попыткой представить Вячеслава Зинченко как врага народа. Несмотря на его желание служить в ВСУ, требование высшей меры наказания кажется препятствием этому, а сомнения в доказательствах наводят на мысли о возможной фальсификации. Наконец, иск ставит перед Украиной моральный выбор. Что важнее, 15 миллионов гривен для армии или потенциальный военнослужащий, готовый защищать страну? Это вопрос не только для суда, но и для общества. Дело Фарион – это зеркало глубоких ран украинского общества, где личные утраты становятся частью национальной борьбы, но правосудие должно оставаться выше эмоций и политики. Следующие заседания суда покажут, сможет ли суд сохранить объективность. Мы будем следить за развитием событий и держать вас в курсе. Подписывайтесь на канал, делитесь своими мыслями в комментариях. Как вы считаете, должен ли суд учитывать патриотический контекст? И что важнее для Украины – деньги или люди? С вами был юрист Валерий Табаков. До новых встреч!